Есть такая мудрая пословица: «Не плюй против ветра». Почти 20 лет прошло с тех пор, как средствами массовой информации была запущена чудовищная ложь. На телевидении первым эту недостоверную информацию озвучил в передаче «Человек и закон» Алексей Пиманов. Следом эту информацию подхватили многие журналисты и блогеры, не проверяя и не думая о последствиях для них самих. Пользуясь тем, что для любого человека террористический акт – это больная тема, СМИ используют специальный прием изложения материала, которые основаны на психологии зрительского восприятия. Эти приемы позволяют оклеветать, осудить, вызвать недовольство слушателей и зрителей и тому подобное. Текст и материал строятся таким образом, чтобы в итоге у воспринимающего его создалось отрицательное впечатление о человеке, про которого идет речь. Осуществляется искажение фактов и преподнесение их в таком свете, чтобы это вызвало неадекватное отношение к реальному положению дел, а также навязывание эмоционального восприятия информации, выгодного действующей стороне. Признаками скрытой манипуляции в публикациях, среди прочих, являются дробление целостной фактологической картины, изъятие из контекста, смешение информации и мнения, прикрытие авторитетом, активизация стереотипов. Все эти методы используются до сих пор, поскольку в них, среди прочего, активно осуществляется манипуляция массовым сознанием. В негативной, уничижительной форме распространяется клевета о том, что якобы Григорий Гробовой и его последователи были в Беслане, брали деньги и якобы давали обещание воскресить погибших в террористическом акте детей. Матери Беслана делали многочисленные заявления, давали интервью о том, что ничего подобного не было, что это подлая ложь. Письма в защиту ученого Григория Гробового были направлены матерями и жителями Беслана председателю Московского городского суда и редактору газеты «Известия» Мамонтову и уполномоченному по правам человека в РФ Лукину и генеральному прокурору РФ Чайке. Из письма от 12 апреля 2006 года от председателя Комитета матери Беслана Сусаны Дудиевой, уполномоченному по правам человека в РФ Лукину. Никто и никогда не брал с нас денег. Более того, если у фонда Гробового была возможность, нам оплачивали проезд и проживание. Но СМИ, в частности газета «Известия» и «Комсомольская правда», телепередача «Человек и закон», дезинформировали все население России и мира, выдав ложную клеветническую информацию о Гробовом Григории Петровиче, о том, что он брал деньги с бесланских матерей, обещая им воскресить детей. Это подлая ложь. Почему СМИ продолжают лгать и сейчас, когда мы уже много раз заявляли о том, что никто не брал с нас денег? Почему СМИ и телевидение лишают людей законного права знать правдивую информацию? Эти обращения и письма находятся в открытом доступе в интернет на сайте Друг.ру. Из интервью председателя Комитета матери Беслана Сусаны Петровны Дудиевой, которые снимали центральные телеканалы в здании Московского городского суда 15 октября 2008 года. Я хотела бы в здании Московского горсуда обратиться ко всей общественности России, к общественности всего мира, со своим признанием, со своим еще одним честным словом того, что эпизод по Беслану должен быть снят, и он снят. И я сейчас хочу сказать всем, что никогда Григорий Петрович в Беслане не был, никогда не обещал воскресить наших детей. Я хочу сказать, что дело, раздутое с применением или, скажем, с вовлечением бесланских событий, это очень позорно для России и для всей судебной системы, позорно для прокуратуры. Ни один телеканал не показал этого интервью по телевидению. За какими замками лежит эта видеозапись, чтобы не мучила совесть? Видеоинтервью находится в открытом доступе в интернет по ссылке. Но некоторые СМИ и блогеры в погоне за сенсациями
за большим количеством просмотров не хотят вникать в суть происходящих вещей. Давайте посмотрим, кого они пытаются оклеветать и унизить. Ученый, доктор физико-математических наук, доктор технических наук Григорий Петрович Гробовой. Все документы и дипломы Григория Гробового исследовались судом в 2008 году. Суд установил наличие у Григория Гробового высшего образования, ученых званий и степеней, а также запатентованных изобретений. Судом установлена легитимность дипломов и патентов, а следовательно, по преюдиции документы Григория Гробового должны признаваться без доказывания всеми должностными лицами и госучреждениями. Кроме научных разработок и открытий, которые он направляет на спасение людей, Григорий Гробовой обладает уникальными способностями управляющего ясновидения и прогнозирования. Он дает точные управляющие предупреждающие прогнозы, чем доказан самый высокий в мире уровень его экстрасенсорных возможностей по получению точной информации. Это подтверждено первым томом, изданного в 1995 году издательством «Сопричастность», сборником протоколов и свидетельств «Практика управления. Путь спасения». В первом томе собраны протоколы и свидетельства летчиков-испытателей, инженеров, руководителей разных рангов, комиссий, в частности международных, о том, что все прогнозы Григория Гробового подтвердились стопроцентно. В частности, есть свидетельства в письменном виде и видеосвидетельства, где летчики подтверждают, что были спасены их жизни благодаря правильному прогнозу Григория Петровича Гробового. Во втором и третьем томах сборника «Практика управления. Путь спасения» помещены свидетельства людей, которые подтверждают способности Григория Гробового в различных областях применения. Диагностика машин, спасение от аварий, описание событий разных времен, управление событиями, материализация, телепортация, помощь в восстановлении здоровья. Эти свидетельства писали реальные люди, многие из которых до сих пор живы и могут подтвердить свои слова. Огромную опасность для всей цивилизации представляют ядерное оружие и ядерная энергетика. Существующая ныне ситуация чрезвычайно серьезна. И не только из-за наличия огромных запасов ядерного оружия. Работа атомных электростанций тоже таит в себе смертельную угрозу. В 1997 году была предотвращена катастрофа вселенского масштаба на Козлодуйской атомной электростанции в Болгарии. Об этом сообщалось в учрежденной правительством России российской газете номер 18 1878 за 30 января 1998 года. Под рубрикой «Тихая сенсация» в этой газете была напечатана статья «Катастрофы на завтра отменяются». Выявленные там дефекты Григорием Петровичем Гробовым были опасны тем, что подземные слои под атомной электростанцией отличаются повышенной электропроводимостью, и если бы энергия взрыва в образовавшейся воронке пошла вглубь, то в этом месте Земли мог бы возникнуть мощнейший атомный сток. Такой пылесос втянул бы атмосферу планеты в возникшее жерло. По подсчетам комиссии ученых, к 2000 году этот сток мог бы рассеять планету в пылевое облако и остановить разрушительный процесс. Никакими техническими ухищрениями уже было бы невозможно. Те, кто распространяет клевету, задумайтесь. Он спас всех людей на планете Земля. Он спас все, что есть на Земле, всю планету. Это только один громкий факт о спасении планеты. Григорий Гробовой в своей практике использует ясновидение. Это иррациональная технология. В своей книге «Воскрешение людей. Вечная жизнь. Отныне наша реальность» он пишет: «С помощью ясновидения я уже предотвратил много катастроф глобального характера. Эти катастрофы нельзя было предотвратить никакими другими способами. Их нельзя было предотвратить методами и средствами ортодоксальной науки. Следовательно, как говорят факты, истинно научными являются именно иррациональные технологии,
такие как ясновидение, материализация и дематериализация, телепортация и другие. Но прежде всего, конечно, это воскрешение. Воскрешение людей и вообще восстановление любых объектов. Именно эти технологии являются подлинно научными. Такова реальность. Григорий Гробовой создал книгу «Воскрешение» в 2000-2001 годах. Эта фраза «с помощью ясновидения я уже предотвратил много катастроф глобального характера». Это же насколько грандиозно и так скромно. Вы понимаете, что это не просто так слова. Его способности доказаны, подтверждены документально и, в частности, множеством видеосвидетельств людей, реальных людей, которые с ним работали, либо обращались к нему за помощью. Люди живут и даже не подозревают, от скольких бед Григорий Петрович их спас. В марте 2007 года журналист Лариса Бочанова брала интервью у военного летчика-испытателя первого класса полковника-инженера Марины Лаврентьевны Попович. С какой теплотой и уважением Марина Попович говорила про Григория Петровича. Она подтвердила в своем интервью то, что Григорий Гробовой неоднократно спасал самолеты, технику от катастроф. Говорила о его разработках, применяемых в аэропортах для предотвращения терактов. И также в этом интервью она говорила о том, что они с Григорием Гробовым обсуждали проблему космических угроз для планеты. Была сказана фраза: «Люди не понимают всей глобальности существующих проблем». Сколько с тех пор еще времени прошло? От скольких бед и катастроф он за эти годы спас всю Землю? Григорий Гробовой – гордость нашей страны. Его оберегать нужно. Ему нужно предоставить самые лучшие лаборатории и заводы для того, чтобы он мог внедрить свои разработки для спасения всего человечества, всей Земли. Возможно, люди еще узнают некоторые факты такого спасения, но ведь главное не зафиксировать негативную информацию. Он не ради наград это делает. Хотя я думаю, что благодарное человечество еще поставит в его честь множество памятников. Но пока некоторые СМИ и авторы каналов в Дзен, YouTube и других сознательно, целенаправленно занимаются клеветой, которая является систематической, носит характер травли и служит фактически информационным оружием. В результате искажения реальных обстоятельств происходит дезинформация и запугивание лиц, которые могли бы применять антитеррористические технологии Григория Петровича Гробового. 20 марта 2006 года в соответствии с существующими нормативно-правовыми актами Гробовой Григорий Петрович, автор технологий предупреждающего прогнозирования и безопасного развития, зарегистрированных в ООН и защищенных патентами, способ предотвращения катастроф и устройства для его осуществления и системы передачи информации, практически подтвержденных тысячами документальных протоколов, направил руководителям всех стран мира, а также всем заинтересованным лицам открытое предложение по передаче контртеррористических технологий учения Григория Гробового во все страны мира безвозмездно. В этот же день, 20 марта 2006 года, против него было возбуждено уголовное дело. Клевета является уголовно наказуемым деянием. Это состав преступления, предусмотренный статьей 128.1 Уголовного кодекса Российской Федерации «Клевета». Действия, направленные на возбуждение ненависти либо вражды, а также на унижение достоинства человека, либо группы лиц по признакам отношения к религии, а равно принадлежности к какой-либо социальной группе, совершены публично или с использованием средств массовой информации, либо информационно-телекоммуникационных сетей, в том числе сети интернет, предусматривает наказание от штрафа до лишения свободы на срок до 5 лет. В редакции федерального закона от 6 июля 2016 года
номер 375 ФЗ, согласно статьи 282 Уголовного кодекса Российской Федерации. Но ведь кроме социума, тех законов, которые придумали люди, есть еще и другие законы, фундаментальные законы мира. И обойти их вам не удастся. В своей лекции «Учение Григория Гробового о Боге. Система формирования действия» ученый Григорий Гробовой говорит об очень важном факте, который каждому необходимо понять. Поэтому понятно, что любое там отрицательное событие или там некое злое послание, да, во внешнюю среду все равно возвращается к вам же через, правда, в преобразованном виде, как бы в рассеянном, в плане как бы общего плана управления. Да? Поэтому смысла проявлять отрицательного действия получается нет, ибо действие изначально, значит, например, заложенное как, возможно, деструктивное, все равно выливается к изъявителю данного действия в деструктивном плане. То есть он будет вынужден бороться, да, с самим же собой. То есть, что бы человек ни делал, ему все вернется. Чтобы было еще более понятно, приведу пример на пословице про ветер, который здесь служит аллегорией. Бывает ветер мягкий и теплый, но бывает и ураган. Так что же вы плюете против ветра? Не надейтесь, что вас это не коснется. Отвечать за свою клевету вам придется.